сегодняшнюю поединку. Я в первую очередь, безусловно, рад этой победе и хочу поздравить весь, весь наш клуб, особенно болельщиков, которые приехали поддержать нас. Мы очень серьезно настраивались на эту команду, поскольку они проиграли предыдущую игру как Киев, очень обидно перед домашними болельщиками, причем с таким нескромно нужно сказать, счетом. И, ну, как все знают, что до игры с БК Киев Черкасы шли на втором месте и считались одним из лидеров чемпионата. Поэтому мы готовились и знали, что они уже не будут играть так, как с БПК. Может, где-то был не на но мы ожидали очень серьезной борьбы, и, наверное, она такое и получилась. Ну, я еще раз хочу поздравить всех. Ребята молодцы, все боролись, каждый, кто выходил на площадку, старался максимально отдаваться, и все это вылилось в победу, чему мы очень рады. Спасибо. Я хочу поздравить своих ребят с победой. Они показали характер, они показали большую часть содержательный баскетбол. Был провал третьей четверти, и где мы где-то чуть-чуть расконцентрированы были в защите и в нападении пытались исправить ошибки в защите быстрым исправлением ошибок нападения, поэтому Извините за такой каламбур, но это не принесло пользу, поэтому мы дали возможность команде Черкасам приблизиться близко к нам. Я хочу поздравить каждого, поблагодарить каждого своего игрока с победой. Можно о каждом говорить, но вы затронули Дениса Лукашева. Он действительно сегодня как игрок задней линии, как плеймейкер, очень здорово отработал, очень здорово сыграл. Я хочу еще э, выделить э, Дмитрия Забирченко. Э, очень много, ну, наверное, таких критических стрел в его адрес идет, но э, те, кто понимает, разбирается в баскетболе, видят, насколько может быть видит, видят, да, э, ту работу, которую он выполняет. Сегодня он очень много сделал черновой работы.